остановка либо забор. Остановка хлебозавод. Следующая остановка – торгово-развлекательный центр Красная площадь. Остановка торгово-развлекательный центр Красная площадь. Следующая остановка – микрорайон Горгипия, Ровно плюс. Остановка микрорайон Горгипия, Ровно плюс. Следующая остановка – жилой комплекс Южный квартал.
Спасибо. Спасибо. Следующая остановка микрорайон Гаркипия 2. Магазин «Светофор». Остановка микрорайон Гаркипия 2. Магазин «Светофор». Следующая остановка Село-Сусек, улица Огромная. Остановка Село-Сусек, улица Огромная. Следующая остановка улица Конституции. Остановка улица Конституции. Следующая остановка улица Тишина. Остановка улица Терешковой.